Сегодня на заседании Ассоциации правоохранительных и предпринимателей вынесли ряд вопросов, которые затрагивают и жизнь города Днепропетровска, и обеспечение производственной деятельности промышленных предприятий. Что касается по жизни города, мы будем сегодня говорить об участии предприятий в проведении субботников 4 апреля и 25 апреля по санитарной чистке города Днепропетровска. И я надеюсь на понимание и поддержку каждого руководителя, потому что в состав ассоциации входят и крупные промышленные предприятия, и предприятия мелкого и среднего бизнеса. Также мы сегодня с учетом требований времени будем обсуждать и слушать информацию таможенной службы о аспектах таможенной сферы, которая сегодня затрагивает интересы предприятий, работающие за пределы государства Украины, реализуя свою продукцию. И также пригласили нашу фискальную службу, налоговую службу для того, чтобы обсудить возможные новшества или э, другие взаимодействия наших предприятий с налоговой службой, какие у них возникают проблемы, для того, чтобы было взаимодействие, своевременно оплачивались по налоги, налоги соответствующие сборы, при этом было понимание как предприятий налогоплательщиков, так и взаимодействия с налоговой службой. Это вся жизнь города Днепропетровска. За каждым предприятием стоят тысячи наших людей, которые трудятся на предприятиях. Это наш сегодняшний день. И, естественно, городская власть не может стоять в стороне для того, чтобы не обеспечивать взаимодействие этих структур. Спасибо. Спасибо.